fight well. Итак, один против троих. А, давайте используем черную магию. Так, одного мы почти убили. А, от одного защитились. Так. Еще поставили блок. Еще блок отличный. Так, бежим отсюда. Как бы это странно ни звучало, но за этого героя мы уже в этой игре играть не будем. The king intended all along to sell Damaska to the Empire. His Majesty was a traitor. Captain, I... Seize the insurgent! Hello! Well, so much for peaceful negotiations. We'll never surrender to you. We are not cattle to be sold by a traitor king. But the war is over, my dear captain. You have lost. Damaska is the property of the Empire now. And think, we intended to let you keep some of your sovereignty. Out of respect. But now you've gone and ruined that. Haven't you, captain? We will never bow to you. And the people of Damaska will hate you for it. Take the captain away. Off you go. Pretenses of peace left by the wayside, the Arcadian forces resumed their advance toward Rabanasta. Dalmasca's doom had been decided. To make resistance would serve no end. With this foremost in my thoughts, I to the people of Damaska. Sons and daughters of Damaska, I bid you lay down your arms. Raise songs of prayer in their stead. Prayer for His Majesty King Raminas, ever merciful, a man devoted wholly to peace. Prayer too for the noble Princess Ash, who, wrought with grief at her kingdom's defeat, has taken her own life. Know also that Captain Bash von Ronsenberg, for incitement of sedition and the assassination of His Royal Majesty King Raminas, has been found guilty of high treason and put to his death.
They who at this late hour choose still the sword are cut of the same cloth as the captain. Traitors who would lead Dalmasca to her ruin. Dalmasca's surrender without terms was soon to follow. Итак, мы оказались в канализации, точнее оказываемся. Теперь мы играем за Вана, брата Рекса. Ван, hurry it up, they'll find us. Начнем мы с самого малого, это набивать уровень на крысах вместе с опытом. One, two, three more. Right, time to clean house. С самого начала у нас в руках оказывается меч и стил, это забрать что-нибудь у крыс, давайте попробуем это сделать. Крысы тоже нас атакуют и могут убить. Однако атакуют они на 4. А ничего мы не украли, так что давайте их лучше бить. А у крыс, в принципе, у них можно что-нибудь, но не будем повторять лишних попыток, так сказать. Так, минус одна крыса. Как вы видели, только что нам дали 3 экспы и ЛП. ЛП я расскажу потом, что она означает. Вот. Так, где еще одна? Поблизости где? Она, вот она. Третья, последняя крыса. Wow, Vaughn, you got them all yourself? Guess I know who to call when something big comes along. Hey, it's good practice for the desert. I'm ready for anything now. That's enough for today. You should get back to Miguel's place, Kites. Aren't you running errands for him? Oops, totally forgot. You should come, Vaughn. He's busy today. Might have some work for you to do too. Hey, lock this place up for me, will you? If Miguel finds out we've been down here, he'll tan our hides. Его друг просто является другом. What'd you say? Sir, you haven't paid, and I... What? Haven't paid? Second thought. Please, sir, take it. It's a gift. Leave the poor sod be. We don't want trouble today. Your luck, peddler. Oops, sorry. Watch where you're going, churl. What? My pouch! It's gone! The boy! Get out the way! Лихо их Ван развел. А он у меня... Именно вот он у них украл кошелек. Почему у него и в начале игры есть такой скилл воровства? What? Hey, that's mine. What do you mean, yours? You've been stealing again.
What happens if they catch you? We need you to be there for us, Vaughn. You're no good to anyone if you're locked away in a dungeon. Oh, what? Am I the leader now? We're orphans. The first thing you learn is you gotta watch out for yourself. Come on, Pinello. You know it as well as I do. Hey, you give that back. What do you think you're doing? I thought that this money was the people of Dalmasca's property. The Imperials stole it from us, so it's only fair that we take it back. It's our duty as Dalmascans. Well, wasn't that what you said? Yeah, but I never said anything about taking it back from me. This is for that bread you took the other day. Just because I help Miguelo out every now and then, it doesn't mean that you get to eat for free too, you know. I know that. You think I like living like this? One of these days, I'll fly an airship of my own. I'll be a sky pirate, free to go where I will. Well, be careful. You'll never fly anything if you're rotting in a dungeon. Oh, Miguelo had some errands that need doing. He wanted you to drop by his place. It might be a good idea to lend a hand. Итак, вот у нас, собственно, карта, на которых обозначены всякие магазины, в которых можно покупать как и оружие, так и навыки магии. Так, нам нужно найти такого чувака под именем Мигела. Он у нас продавец. Написано, что карта мира доступна в меню партии. Ну, партии это, то есть, игроки. А вот эта девушка, которая только что была, которая у нас взяла сумку с деньгами, она сестра Лана. Ее зовут Памела. За нее мы будем тоже играть. Ну, то есть, бегать все вместе. Вот эти значки возле карта мира, они означают то, что это новое. Так, собственно, вот у нас карта мира, и везде будут открываться новые локации, новые города. Ну а в итоге потом нам дадут корабль, и вроде как мы будем называться эти воздушные пираты, что-то наподобие этого. Экипировка у нас в итоге меч, да, и на второй руке у нас нету щита. Ну, в принципе, нам нужно покупать. Эта функция, я не знаю, почему она, к чему она, честно говоря, не помню, потом разберемся. Видимо, эта функция, знаете, вот эта функция, она... Да, тут написано сверху, что это экипировка лучшего оружия. То есть, чтобы не заморачиваться, чтобы не лазить там, да, по оружию, она сразу экипирует то, что лучше. Вот. Как и мечи, так и шляпы, и то, что одето, в общем, на тебе. Так, нам нужно... Идти вниз, да? Получается, это что? Сюда. А эмулятор довольно-таки неплохо работает. В отличие от God of War, это небо и земля. Vaughn, I was waiting. Pinello said you needed something? Had me some packages supposed to be arriving by courier in the morning. Perhaps he ran into some trouble out in the desert. Now I've no foodstuffs to prepare for the banquet tonight.
So you want me to find this courier? Hey, no problem. No problem. The dozen teams with trouble. I'd be sending you to Early Grave, my boy. No, I've arranged for some replacement goods from Tomage over at the Sand Sea. So you want me to go to the tavern to pick him up? Actually, I asked Kites to do that. Wouldn't you know he's gone missing on me, too? I can't leave my shop at night. Pinello on another chore at the moment, you see. What I want you to do is run over to the Sand Sea and fetch Kites back. What do you say? Ugh, sounds wild. It's easy work, and you'll thank me for it someday. Он говорит нам про легкую работу, нам в данном случае надо пойти и выполнить, как это называется, назвать контракт на убийство монстров. То есть тут будут контракты на убийство особых монстров, вот, с помощью которых как будут давать и большие деньги, и большой опыт. И довольно-таки хорошо было. Так, нам нужно куда? Сюда. Мы пока что не можем ничего купить, так как у нас нету денег. There you are, Kites. Stop loafing around. Look, Vaughn, look! This is it! This is why Miguelo's courier didn't get here on time. A creature spotted in the Ester Sand. What is that thing? Ah, Vaughn! Miguelo sent you too, did he? He's a busy man these days, that Miguelo, if I dare say so myself. I don't envy him the work, though. Not a bit. Quite the affair throwing a banquet to welcome the Imperials, eh? Welcoming? We should be... whatever. Say, Tomage, what's this? Nah, don't remind me. Got some nastiness out there in the Ester Sand with stopping our couriers. And that means shortages all around. Thought I'd put up a bill, offer a reward to anyone who can knock that nasty back in its place. Now that's work. Sounds 10 times better than running errands for Miguelo. That's right. Vaughn, you should give it a shot. And you should be getting back to Miguelo. Now, Kites. He was waiting for you. Oh, right, right. Итак, Томаш — это тот человек, который дает контракты. По мере прохождения будут новые уровни, будут новые города, новые бары, в которых тоже будут такие доски с объявлениями, чтобы найти новых монстров. Сейчас нам нужно найти и убить Родж Томата, который... Так, тут нам предлагают, типа, согласиться его, да, идти, типа, убивать, помочь ему, либо нет. Естественно, мы сами пойдем его убивать, никому не помогать не будем, никто и нам помогать не будет. Это пока мы не найдем новых людей, которые будут с нами ходить. Так, Роджер Томато, так, ага. А, то есть клан Премьер доступен нам. И клан Премьер добавлен в партии меню, то есть главное меню партии. Там, где мы можем повышать уровень и все дела, да. Армалет получили мы какой-то, сейчас мы посмотрим. Сейчас нас научат, как учить новые способности. Вот ТЛП, которые мы убивали и
получали вместе с XP, когда убивали с крысами, это и есть повышение, то есть заработок новых навыков. То есть сами по себе навыки тут не будут даваться, как это было в 10-й Final Fantasy. Тут надо будет самим вырабатывать навыки и искать что-то по душе, да? То есть вот такая доска шахматная у нас. Это лицензионная доска, лицензия. То есть один навык у нас уже выучен, это стил. И, естественно, есть магия и есть тоже повышение, типа, как сказать, в общем, можно покупать то оружие, которое мы уже прокачали здесь. То есть, когда мы наберем ЛП, прокачаем тут оружие, да, то есть, которое мы можем купить, мы только можем купить его тогда уже в магазине. Мидхрил Блейд на данный момент у нас недоступен. Он серый. Сверху под ником One показывает ЛП, сколько количества у нас есть, какое количество, да. На данный момент у нас 6, а значит мы только можем прокачать и сверху фигнюшку на 5. 20 у нас не хватит. Тут то же самое. А вот Арача Армлет у нас как раз хватит. У нас останется еще один ЛП. И чтобы прокачать его, нам нужно нажать X. И согласиться на прокачку. Появляются еще 3. Вот таких вот фигнюшки. Ну, они, собственно, открываются, когда ты прокачиваешь что-то. И как бы ты расползаешься по доске и качаешь дальше. Это своего рода такая, не знаю, как бы вышка, по которой ты карабкаешься. Это аксессуары и то же самое аксессуары. Ну, они дают нам прирост там. Вот это White Magi, это кура и все дела можно изучить. То есть мы тоже можем учить магию. Тут нету такого типа лучник, там только лучник. Он может быть и магом. Вот. И естественно, видите, тут белая магия. Ничего не выучено, черная то же самое. И тут, видите, то же самое, всякие различные другие магии, техники, только стил, это, естественно, чтобы украсть у кого что-нибудь, у кого-то. Лицензии теперь добавлены партиями. Меню партии, вот. Что-то нам дал. Вы получили Riot of Transit. This Git. Вот, так, это... Так, это показано, то, что мы уже можем охотиться на Роджа Томата. Это... Такой монстр, который водится в пустыне. Так. Вот у нас доступны лицензии на монстров. Точнее, стоп лицензии. Это прокачка именно вот этих
уровня, да, то есть скиллов. Клан Премьер — это как бы монстры, да. Тут нам же есть всякие, ну, обучение, да, то, что мы уже проходили вот только что, там рассказывали нам. Есть Бестериал, то есть с какими монстрами мы встречались, вот тут пишется о них. Монстр, по сути, 20-й, видите, да, Дирред 20, номер ее. Так. Ханс — это вот те главные монстры, которых мы идем убивать, то есть выполняя вот эту лицензию, вот эту на доске объявлений. Вот пока мы его не убили, поэтому тут ничего нового не написано. Нам нужно его найти. И ищется он в Далмаске Эстерсенд. То есть туда надо нам отправляться и его там найти. Ну, думаю, в принципе, я рассказал все вполне нормально. Так, вот теперь мы можем надеть аксессуары, то есть, да, всякие ожерелья, да, и вот нам доступен армлет. Вот, мы надели, и это нам дало, ну, дополнительные хп, как бы. Вот. Так, ну пошлите выполнять, в принципе, задание. Можно посмотреть на карту. Выходим. Так как у нас пока мало денег, сколько денег у нас есть, мы можем посмотреть внизу. Это 432. Вот. Внизу, где возле время. Так, нам надо вниз. Мы пока что ничего не будем покупать. Потому что этот закуп вполне... Какой закуп? Закуп с этим вполне реально пойти и кого-то убить. Тем более мы еще ничего не прокачали, и ЛП у нас нету. Так. Что-то уперся, надо нам сюда, в другую сторону. Звуковое сопровождение в игре вообще рад, это нормально такое. Вообще вот раньше... Вот любя, могут разработчики... You see, it just so happens that your provisioner for the fete tonight, he sent me to pick up a few choice morsels for the, console's dining pleasure. He wants them quick. I got the writ of transit right here. You see? Signed. Magello. I just hate to see the console upset because his food wasn't ready on time. And I sure hate to see him take it out on you. The Lord Console is a great man. I not one to take a fancy such, trifling matters. Move along, boy. Wouldn't do to keep the console waiting. Right. Gates are closed after this. В начале игры нам будет проблемно куда-либо пробраться. Везде нас будут не пускать. Ну, уже где-то к середине мы без труда будем входить в новые локации. Давайте сохранимся, на этом мой летсплей закончится. С вами был Эльдиаморф. Спасибо за просмотр. Надеюсь, вам понравилось. Пока-пока.